года. Позвольте мне от лица и от имени туристической компании «Спутник Гермес», от имени всего экипажа теплохода Федор Достоевский приветствовать вас в уютном зале ресторана «Волга». Под ваши громкие аплодисменты мы встречаем капитана теплохода Федор Достоевский Маликова Дмитрия Юрьевича, директора ресторана Яркову Елену Ивановну, директора круиза Заборову Наталью Юрьевну. Добрый вечер, уважаемые гости теплохода Федор Достоевский. От судоходной компании «Волга», от всего экипажа, от себя лично хочу поздравить вас с завершением нашего замечательного круиза до города Углич. Круиз наш с вами, я думаю, удался. Погода, ну, как говорят, плохой погоды не бывает. Где-то жара, где-то дожди. Но я думаю, все прошло у нас хорошо, стоянки мы дали. Да, были изменения в расписании, но это опять же от нас не зависело, к сожалению. Городец, сами сегодня наблюдали. Дальше будет еще хуже, слава богу, нам с вами повезло. Мы с вами сходили до городца. Многие теплоходы уже не пускают, то есть идут только по спецрасписанию. Далее, значит, кто-то с нами еще продолжает до Казани, кто-то до Самары, так что круиз продолжается. Отдыхайте, пожалуйста. Я бы хотел вас всех, конечно, поблагодарить, что вы все-таки выбираете для своего отдыха компанию «Спутник Гермес», а именно теплоход Федор Достоевский, который всегда вас ждет. Мы стараются все службы отработать, начиная сверху, кончая с самого низа, машинного отделения, чтобы все у нас было хорошо на судне, была вода, тепло, комфортно, то есть все, что было хорошо. Ну и, конечно, хотелось бы пожелать вам всем здоровья, благополучия, здоровья вашим семьям и до новых встреч на теплоходе Федор Достоевский. Спасибо.